участники, организаторы и многоуважаемые эксперты третьей деловой игры. Меня зовут Филатова Анна, это часть моей команды Васильева Розалия и Черноградская Оксана. Здравствуйте всем. Более 30 тысяч лет тому назад северные пространства Евразии начали осваивать народы, потомки которых и поныне живут в гармонии с суровой природой Крайнего Севера. В настоящее время на российском севере проживает 17 коренных народов. Также мы все знаем, что патриотизм формируется в процессе обучения. Таким образом, школа является главным местом воспитания патриотизма. Наш проект «Этнопедагогика. Интеграция агротехнологических и этноэкологических знаний в образовательный процесс». Знание учащимися традиционной этнической характеристики края, района, села будет способствовать повышению уровня этнического образования и воспитания этнической культуры школьников, если создана концепция этнического образования. Также это будет способствовать у педагогов росту компетентности, росту уровня профессиональных навыков и творческому росту. Основные задачи, которые мы выделили, это создание материально-технической базы агрошколы на основе оленеводческого стада, разработка учебного плана летней кочевой школы, также лекционная и агитационная деятельность по этноэкологии, этнографии и истории коренных малочисленных народов, разработка сценариев праздников, также мероприятий, конкурсов и туристических маршрутов и обучение народным знаниям и умениям по традиционным занятиям предков. Направление работы агрошколы – это оленеводство, охотоведение, рыболовство, шитье традиционной одежды, а также собирательство. Далее слово передаю Оксане. Здравствуйте. Как вы знаете, сейчас традиционные знания оказываются востребованными в условиях обострения экологической ситуации. В известном смысле традиционное природопользование предстает как идеальная модель природопользования. Но на сегодняшний день значительный массив информации о традиционных знаниях представлен воспоминаниями старшего поколения. Прервана связь по передаче этих знаний. Чтобы возобновить эту связь, мы предлагаем проект по созданию базы данных о традиционном природопользовании, где сбор и документация информации будет проводиться школьниками и педагогами агрошколы. Задачей данного проекта мы ставим, во-первых, укрепление роли населения и разрешение проблем окружающей среды. Во-вторых, применение знаний и методов рационального использования ресурсов в развитии и других регионов. В-третьих, обеспечение правовой охраны, то есть в российском законодательстве продекларированы некоторые нормы, имеющие отношение к учету традиционных знаний или обычаев коренных малочисленных народов России. Применение этих норм явно предполагает, что для их реализации необходимо провести изучение и документацию, чтобы специально полномоченные государственные органы обладали информацией о традиционных охотничьих и рыболовных угодьях, сроках и количестве добываемых объектов. К сожалению, правительство не провело своевременно такого изучения, и поэтому коренным народам на местах приходится постоянно отстаивать свои законные права, иногда доводя дело до судебных разбирательств. Вот, буквально вчера молодой человек привел такой пример. Его дядю оштрафовали на 60 тысяч, только потому что он решил порыбачить. А вот для коренных народов Арктики рыболовство практически является единственным средством к существованию. И, возможно, вот этот проект может решить эти проблемы. Следующим я бы хотела рассмотреть значение молодежи в сохранении традиционных знаний коренных народов Арктики. В современных условиях происходит утрата традиционных знаний, к сожалению. Молодежь потеряла интерес
она не видит необходимости в знании традиционных коренных народов. Также в век современных технологий молодежь все больше времени проводит за компьютерами, за просмотром фильмов и телесериалов. Поэтому мы предлагаем вам проект разработка компьютерной игры для персональных компьютеров, как интеграция традиционных знаний коренных народов с современными технологиями. Как вы все знаете, игра – это один из самых эффективных методов обучения для людей любого возраста. Игры позволяют получать новый опыт, учиться, упорно двигаться к своей цели, победе. Также стратегии, квесты развивают логику, мышление. Многопользовательские игры позволяют общаться со своими коллегами и все такое. Извините. Мы предлагаем создать RPG, это Role Playing Game, знаменитый жанр компьютерных и видеоигр. Играм этого жанра свойственны очень глубокие диалоги, нелинейное прохождение и интересная стратегия. Мы предлагаем вам примерный сценарий игры. Это группа исследователей и ученых направилась в экспедицию и столкнулась с большой проблемой неисправной поломки транспорта. Чтобы выжить, им придется использовать традиционные знания коренных народов, и действие будет происходить летом. Ну, лето, как вы все знаете, короткое, и с наступлением зимы выжить будет все сложнее. Здесь мы представляем примерную графику, как мы это все хотим видеть. Ну и в заключение я бы хотела сказать, что кочевые школы открываются и функционируют для воспитания патриота Севера, также для заимствования традиционных знаний. Задача состоит в том, чтобы связь поколений не прерывалась, а укреплялась. Сегодняшние дети, обучающиеся в кочевых школах, со временем окажут решающее влияние на развитие традиционных знаний коренных народов Севера. Существует опасность сужения пространства духовного, культурного и интеллектуального развития учащихся кочевых школ. Узкий круг общения – родители, учителя, одноклассники. Для решения этой проблемы мы предлагаем проводить больше форумов, экспедиций, летних лагерей для учеников кочевых школ. Мы искренне хотим, чтобы наша северная молодежь была компетентной, духовно, культурно развитой, высокоразвитой, знающей свой язык, гордящейся своим происхождением, гордящейся тем, что она родилась, жила и работала на своей родной земле. Все, спасибо. Какие вопросы? У кого-то есть вопросы? У зала есть? У зала. У зала есть вопрос? Есть один вопрос. С города Красноярск. У меня такой. Почему вы решили сделать игру жанра РПГ? И как вы хотите вот продвинуть эту игру? Да, ну, мне лично просто самой нравится РПГ. К сожалению, мы не программисты, но я думаю, это возможно, тем более IT-технологии сейчас развиваются в нашей республике, игры создаются в нашей республике. Я думаю, это будет возможно в ближайшее время. Можно у меня вопрос, да? Вы можете привести один-два примера традиционных знаний, которые необходимы для того, чтобы жить и работать в Арктике? Один-два примера. Это может быть о природопользовании, о ресурсах, допустим. Коренные народы, как вы знаете, они живут внутри природы, а не за природой, как живем мы, допустим. Они очень бережно относятся к природе. И, например, они охотятся в определенное время на определенные виды рыб, животных, и это может сыграть какую-то роль. И, например, именно на определенных местах. Спасибо. Еще есть вопросы? Есть еще один вопрос, Настя Ноева. А вы в курсе,
что такая игра, ну, такого типа, анонсирована уже якутскими тоже разработчиками, называется «Битовый знаток». Это, возможно, прозвучит как отговорка некая, но когда я придумала, ну, в моей голове сама родилась идея для создания игры, я рассказала своим участникам, своим коллегам, и они мне отправляют: сегодня вечерки было, короче, это анонсировано. Я была в шоке, но я посмотрела, игра интересная, мне нравится, надеюсь, они будут развиваться, тем более у них уже есть база, и ну, наши идеи похожи, игры немножко отличаются, но это круто, это здорово, что так все развивается. Все, спасибо, ребята. Спасибо, приятно с этим концертом.